А там что-то плеснулось. Сейчас посмотрим. Завтра уже морозы. Сегодня, по-моему, последняя летняя рыбалка. А с завтрашнего дня до минус 8. Поэтому будем сегодня пытаться наверстать упущенное. Подплывем поближе. И вдоль тех кустиков. Ловим на колебалочку. Поздней осенью это единственный вариант. Никакие вертушки, джиг-головки, воблера не прокатывают. Но это я говорю только про этот водоем и про Карелию. Буквально полчаса, час ловлю, и вот уже четвертая рыбка, третья, четвертая. Да, небольшая, травянки. И тоже поеденная, вот ее кто-то брал. Вот она. Кто-то ее бахал. Тут ее жрал. Клюет как из пулемета везде. Травяночка. Ну вот такие вот штучки. Потихоньку ведерко-то набивается. Маленькая. Они больше не растут. Ну вот, два броска и травяночка есть. Небольшая, но тут они половозрелые уже, как правило, с икоркой. Вот такая вот штучка. Очень вкусная. Вот такая. Но мы ее выпустим. Вот она, порезанная кем-то. Кто-то ее брал. Он атакует. А вот она. Вот она. Атакует. Ой, хорошо. Ну вот с пятой или шестой попытки вот такая взяла. Небольшая, но в межсезонье очень приятная щучка такая. Вот она села. Вот она. Домучил ее. Подсак-то возьму уж. Ну так. Под лодкой сидела. Буквально 3 секунды, еще одна. Еще одна травяночка. И вот такие щучки. Почти зимние. Вот так вот обрасываем потихоньку все, что видим. Даже не верится, что завтра здесь будет лед. Завтра это будет все сковано. Сегодня такая последняя прощальная, крайняя прощальная рыбалочка летняя. Типа закрытие летнего сезона. Хотя всякое может быть. Бывало и попозже лавливали. Эх, опять ушла. Ну вот сразу взяла. Стой ты. Ну, эту-то уж мы достанем, я думаю. А то пока 3-0. Ух ты.
тоже что-то. Это, кстати, не травяночка. И это уже кто-то посерьезнее. Даже подсадчик возьму. Ох, накормленная такая. Нажратая такая. Песня. Ох. Тихо, красотка. Ну вот, заканчиваем рыбалочку. Очень плодотворно. За 4 часа почти полное 20-литровое ведро. Может быть, чуть меньше. Вот, щучки разные. Малые, большие, но в основном стандарт вот такой вот. Короче, остался доволен. Погодка портится. А вот и обещанный с утра снег. Ночью будет мороз, это все замерзнет. Ну, а мы будем ждать уже зимнюю рыбалку, наверное. Хотя всякое бывает.